Лучшие чистокровные жеребцы 60 коневладельцев из Ингушетии и всего Северного Кавказа сначала дефилируют перед зрителями, затем демонстрируют резвость и, наконец, жокей заводит скакунов в стартовый бокс. По сигналу лошади срываются с места, поднимая пыль, а заодно и градус напряжения среди зрителей. Четвертая по счету, но первая по значимости скачка на приз главы Ингушетии. Дистанция 1600 метров. Лидеры меняются каждую секунду. Чем ближе к финишу, тем громче звук болельщиков. Скакуны идут ноздря в ноздрю. В этом этапе побеждает жеребец с Республики Ингушетия. Повезло просто. Сам заездил, сам работал, все сам делал. Чистокровная верховая лошадь выведена в Англии. Первоначально она называлась английской скаковой, но с тех пор, как их начали разводить практически во всем мире, было принято решение изменить название породы. Среди скаковых встречаются и арабские породы. Жеребец Мамлюк, кличка, он на всероссийских пробегах первое место недавно занял на 40 километров. Не спринтер, а чисто как на пробег он. У него такой скорости нету. Да, выносливость только. Лошадиные скачки – это особый вид состязаний, непредсказуемый азартный вид спорта. В Англии он считается букмекерской игрой. На этот раз беттеров не оказалось. От игры получили сплошные эмоции. О зрелищности этого вида спорта можно говорить долго, ведь конные скачки – это невероятный адреналин, который получают всадники во время заезда. Для того, чтобы конный спорт в республике развивался, и нужны подобные соревнования. Именно они повышают интерес жителей к этому виду спорта, уверяют организаторы. Потихоньку развивается, было забыто на какое-то время у нас это направление. Сейчас, по милости Всевышнего, потихоньку раскручиваем конный спорт. Много желающих? Очень много. На самом деле даже не умещались, эти лошади не умещались в регламент. Очень много желающих. По итогам заезда все победители получили заслуженные трофеи, а также денежные вознаграждения. Зелимхан Калоев, Адам Гулоев, Магомед Майсигов, Новости 24.